Студенческое общежитие – это целый мир. Это первый опыт самостоятельной жизни и потому интереснейшая часть студенческого быта. В Самарском государственном медицинском университете есть 4 комфортабельных студенческих общежития, в которых проживает более 2500 студентов. 3 общежития расположены на территории студенческого городка по адресу Гагарина, 18. Мы находимся в общежитии номер 2 Самарского государственного медицинского университета. Это самое первое общежитие, которое было построено в 1962 году, но несмотря на столь давний возраст постройки, это общежитие неоднократно ремонтировалось и находится сейчас в очень хорошем состоянии. Это общежитие коридорного типа. Жильцы этого общежития имеют возможность выйти в коридор, вместе пообщаться. Вот обратите внимание, комнаты практически смотрят друг на друга. Здесь есть все. Комната для приготовления пищи, санузлы и, соответственно, комната для проживания, в которую мы сейчас пройдем. Добрый день. Мое общежитие – это мой второй дом здесь. Здесь очень добрые люди. Мы все общаемся, друг другу понимаем, друг другу помогаем. Во всех сложных ситуациях можно подойти к любому человеку, и вам помогут здесь. Его расположение, его локализация очень выгодна для студентов. Так находится рядом библиотека, клиники медуниверситета и другие общежития. А это типовое общежитие номер 3 нашего университета. Оно типовое, имеет секционный тип. У нас таких общежитий 2 в университете, номер 3 и номер 4. Блочное общежитие отличается тем, что в нем дверь из коридора ведет в секцию, общую для 2 комнат. И санузел рассчитан не на весь этаж, а только на эти комнаты. Мы находимся в помещении учебно-теоретического корпуса на территории студенческого городка. Рядом с нами 3 студенческих общежития, студенты которых имеют уникальную возможность приходить в помещение читального зала библиотеки и готовиться к практическим занятиям. Итак, приглашаем вас посетить наше помещение. Здесь сосредоточены научные журналы, энциклопедии, справочники, словари, учебники и учебные пособия по дисциплинам, изучаемым в университете, методические пособия, газеты. Эти издания выдаются пользователям для работы в читальном зале. А это самое современное и самое молодое общежитие нашего университета, общежитие номер 5, где в основном проживают иностранные студенты из более чем 30 государств мира. Меня зовут Делвин Шумба, я из Зимбабве. Я на 4-м курсе и на фармацевтическом факультете. Мне нравится жить в общежитии. Тут чисто, люди очень уютные, и они все дружные. Здесь расположены комнаты квартирного типа и комнаты секционного типа. В каждой комнате имеется свой душ, свой санузел и своя уютная кухня. В Самарском государственном медицинском университете созданы все условия для того, чтобы каждый мог заниматься спортом, причем не выходя из дома. В каждом общежитии есть спортивные комнаты, оборудованные всем необходимым. Можно и заниматься на тренажерах, и играть, например, в теннис. О здоровье студентов здесь заботятся особо. Если студент заболел, он может обратиться за медицинской помощью не только в медицинский пункт нашего университета, но и в специализированный медицинский центр, куда мы вас приглашаем. Специализированный консультативно-диагностический центр, созданный для оказания медицинской помощи учащимся всех вузов Самарской области, работает в клиниках нашего университета. Здесь нет очередей, как в обычной поликлинике. Прием ведут высококвалифицированные специалисты, в том числе заведующие отделениями клиник и профессора университета. В каждом общежитии работает студенческий совет. Это орган самоуправления обучающихся, который позволяет оперативно решать проблемы студентов и тесно взаимодействовать с администрацией университета. Мы рады видеть будущих студентов в наших общежитиях.